Всем привет! Сегодня приготовим необычное блюдо из фарша. Оно настолько универсально, что прекрасно подходит для завтрака, для обеда или ужина. Готовится максимально просто. Берем 500 грамм фарша, солим его, перчим черным молотым перцем и насыпаем 1 чайную ложку молотой сладкой паприки. Все перемешиваем. Я использую свиной фарш, но также можно взять и любой другой. 150 грамм сыра трем на крупной терке. Помидоры черри разрезаем на 3-4 кружочка. Всего понадобится примерно 250 грамм помидоров. Берем ломтик батона и выкладываем на него приготовленный фарш. Распределяем по всему кусочку. Таким методом выкладываем весь фарш на хлеб. На полкилограмма фарша мне понадобился один батон весом 400 грамм. Все подготовленные бутерброды выкладываем на противень от духовки. Кладем плотно друг возле друга. У меня все 20 бутербродов поместились на один противень. Сверху каждый ломтик хлеба с фаршем посыпаем подготовленным тертым сыром. На хлеб выкладываем кусочки помидоров. Все ставим в духовку разогретую до 180 градусов. Запекаем приблизительно 30-35 минут. Готовые бутерброды достаем из духовки. Выкладываем их на блюдо. По желанию украшаем их веточкой укропа или петрушки. Блюдо готово, подаем его на стол. Бутерброды с фаршем получились очень вкусными и сытными. Они прекрасно подходят для завтрака. Их можно приготовить с вечера, а утром разогреть. Также они подходят для обеда или ужина. Такие бутерброды – это палочка-выручалочка для любой хозяйки. Они уместны как на каждый день, так и на праздничный стол. Вторыми приготовим бутерброды с грибами. Они вкусные, ароматные и сытные. Шампиньоны моем и нарезаем небольшими кубиками. Всего понадобится 200 грамм грибов. Одну луковицу нарезаем кубиками. «100 грамм свиной грудинки тоже нарезаем кубиками. Я использую копченую грудинку, но можно взять любую. На горячую сковороду высыпаем подготовленные грибы. Готовим на большом огне до испарения жидкости. Когда лишняя жидкость из грибов испарилась, наливаем немного растительного масла. Добавляем нарезанный лук. Жарим грибы с луком примерно 3-4 минуты. Сюда же в сковороду добавляем нарезанный кубиками бекон. Перемешиваем и обжариваем еще 2-3 минуты. В конце приготовления все солим и перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем. Снимаем с огня и даем немного остыть. 100 грамм сыра трем на крупной терке. В миску кладем уже остывшие шампиньоны с беконом. Насыпаем тертый сыр. Все перемешиваем. Приготовленную начинку выкладываем на ломтики батона. Этого количества начинки мне хватило на 12 бутербродов.
Все выкладываем на противень от духовки. Бутерброды ставим в разогретую духовку до 180 градусов, запекаем 10-15 минут. Готовые бутерброды достаем из духовки. Красиво выкладываем на блюдо и подаем на стол. Бутерброды с грибами получились очень вкусными и сытными. Хрустящий хлеб отлично сочетается с грибами и беконом. Сыр плавится и держит всю начинку, чтобы она не падала. Они прекрасно подходят как на каждый день, так и на праздничный стол. Третьими приготовим бутерброды с творогом. Готовятся они сложно и из самых обычных продуктов. На горячую сковороду наливаем немного растительного масла. Выкладываем ломтики батона. Подсушиваем батон с одной стороны до румяной корочки. По желанию подсушить батон можно без масла, на сухой сковороде или в духовке. Остывшие ломтики батона натираем чесноком. Два вареных яйца трем на мелкой терке. Пучок укропа измельчаем ножом. В миску насыпаем 200 грамм творога, тертые яйца, нарезанный укроп. Все немного солим. Перчим черным молотым перцем. Насыпаем 1 чайную ложку сладкой молотой паприки. Добавляем 2-3 столовых ложки майонеза. Все перемешиваем. Творог можно использовать любой жирности. Я использовала 9%. Берем подготовленный ломтик батона и выкладываем на него начинку. Равномерно распределяем по всей поверхности. Этого количества начинки мне хватило на 12 ломтиков батона. Бутерброды красиво выкладываем на блюдо и подаем на стол. Бутерброды с творогом получились очень вкусными. В них прекрасно сочетается яично-творожная начинка и хрустящий хлеб с легким ароматом чеснока. Четвертыми приготовим очень вкусные и необычные бутерброды с рыбой. Такие бутерброды никогда не задерживаются на столе. Они прекрасно подходят для подачи в любое время года, как на праздник, так и на каждый день. 2 луковицы нарезаем кубиками. Лук кладем на разогретую сковороду с растительным маслом. Пассируем до золотистости. Пассерованный лук снимаем на тарелку. Одну белую рыбу, в которой немного костей, чистим от внутренностей и моем. Рыбу нарезаем порционными кусочками. Большие кусочки еще раз разрезаем пополам. Я использую пикшу, но также отлично подходит минтай или хек. Нарезанную рыбу кладем в миску. Солим по вкусу и перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем. Рыбу обваливаем в муке со всех сторон и жарим на растительном масле. Когда подзолотится одна сторона, переворачиваем ее на другую. Готовую рыбу снимаем на бумажное полотенце, чтобы впитался лишний жир. Оставляем ее, чтобы остыла. Пока остывает рыба, на сковороду кладем кусочки багета и поджариваем их с одной стороны. По желанию багет или батон можно подсушить в духовке или приготовить в тостере. Рыба уже остыла, отделяем ее от костей. Подготовленную рыбу нарезаем на маленькие кусочки. Рыбу кладем в миску.
и добавляем к ней пассерованный лук. Чем больше лука, тем вкуснее получается начинка. Все заправляем 2-3 столовыми ложками майонеза и хорошо перемешиваем. Готовую начинку выкладываем на поджаренные ломтики багета. Для более пикантного вкуса гренки из багета немного можно натереть чесноком. Мелко нарезаем укроп. Готовые бутерброды посыпаем измельченным укропом. Из этого количества начинки у меня получилось 18 бутербродов. Бутерброды с рыбой получились очень вкусными и сытными. Они отлично подходят как на каждый день, так и на праздничный стол. Готовятся несложно и на столе никогда не задерживаются. Если вам понравились такие варианты бутербродов, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.